Иван, засекай. Второе включение. Сварочный инвертор. Транзисторы из Китая. Транзисторы называются вот так называются. $512 Алиэкспресс. Замер напряжения. И включение. И включаем. Пошла вода в хату. И $105 без нагрузки. 105 вольтов. До 100. Дают транзисторы. Вот эти самые транзисторы UF. UFD. Знаешь, почему взял UFD? Потому что у них падение напряжения до свободного канала 1,2 вольта, а у SMD 2,2 вольта. Вот поэтому, значит, и взял. Ну, запустилось, сразу работает без проблем. Вот такой аппарат. За 500 рублей взял, и 512 рублей стоят транзисторы. 5 транзисторов. Пришли из Китая. 5 штучек. 512 рублей. Ну, завтра буду испытывать. Уже поздно. Ночь на дворе. Вот такое короткое видео.